ребят, меня зовут Софа, вы на канале Софа Крейс, и я вернулся. Ура! Сегодня я хочу вам рассказать о сеть магазинов. Точнее, это кафе Бургер Кинг. Об этом вы все знаете. В Бургер Кинге запустилась такая, как сказать, акция. Так как в Макдональдсе это Happy Meal, а в Бургер Кинге это Джулиан обед. И я Джулиан обед покупала 2 раза. И там попадаются птички из Angry Birds. У меня пока что 2 только птички. И одну мне не дали выбрать, одну я сегодня выбрала. Первая это вот такая вот беленькая птичка. Я не помню, как ее зовут, но сейчас посмотрю. Впрочем, я тут нашла как бы картинки, и тут не написано, как ее зовут. Вот. Но тут написано про нее то, что Кингберд, Бёрд. Ну, короче, Пинк это розовый, а Бёрд это птичка. То есть розовая птичка, но она белая, и только перышки и хвостик розовый. Так, если вот это белое, это состоит из такой бахромы, можно сказать. С подставочкой желтенькой. Вот так вот она выглядит. И вторая птичка, возможно, вам сейчас ее не будет видно. И, возможно, вы догадались, кто это. Это вот такая вот птичка. Черненькая птичка. Кто смотрит Angry Birds, тот знает ее. Вот толстенькая птичка такая. Она вся, кроме клюва и глаз, состоит из бахромы. То есть вот эти перышки у нее состоят из такого, не знаю, как это назвать, и нос, и глаза. Вот это белое только это. Тут он весь такой бахромой. Такой хвостик. И опять же такая же подставка. Ее не надо не собирать, просто она сразу такая. Вот, и возможно мы поедем еще в Бургер Кинг, я буду заказывать обед этот. А эту птичку, про которую я вам только что говорила, ее зовут Блэк. Ну, видимо, так ее зовут. Потому что, ну, так написано Блэк. Все по-английски. Ее еще называют Бум. Да, тут написано Бум Блэк. Ну, если кто знает, то в комментариях напишите, как его зовут. Вот, и надеюсь, вам понравилось это видео. Опять же, извиняюсь за долгое отсутствие роликов. Я постараюсь больше роликов выпускать, но если будет времени, потому что сейчас у меня времени вообще нету. Вот, и до новых встреч. Всем пока-пока.